Значит, для раскладки теплого пола используем вот такую вот подложку. Она с разметочкой, очень удобно. Можно, конечно, использовать и без разметки, но тогда придется поработать побольше рулеткой. Удобнее. Так, расстилаем энергофлекс, предварительно убрав помещение. Подвенечек, все чисто. Как это я потом совмещаем квадратики, склеиваем липкой лентой. Прежде чем мы будем укладывать трубу, я вам покажу схематично, как это делается. Будем укладывать по кругу. Представим, что черная линия это стены нашего помещения. Заводим трубу подачи через 15 сантиметров от стены и ведем ее по кругу далее откладываем 40 сантиметров от, от подачи заводим дальше раз два три четыре а это расстояние делим таким образом, чтобы у нас получился вот такой вот завиток. И выходим. Таким образом у нас подача чередуется с обраткой, что способствует равномерному прогреву площади. Так, набили клипсы. И от места, где у нас расположен коллектор, подводим теплый пол в помещение, где его будем раскатывать. Набиваем клипсы по периметру помещения, отступив сантиметров 15-20 от стены. Мы здесь набили, набили уже все сразу, вы можете это делать постепенно. Комната большая, поэтому разделили на две зоны где-то по 15 квадратных метров. Заходим через одну, потому что в этом месте у нас будет выходить обратка. Вообще не рекомендуется использовать для одной зоны теплого пола трубы длиной больше 80, максимум 100 метров. Так, вот здесь вот аккуратненько сгибаем, чтобы не поломать трубу. Соответственно, чем уже расстояние между трубами, тем сложнее сделать это закругление. И возвращаемся. Закончили мы первый контур. Вот как это выглядит. У нас получается подача с обратки идет через одну. Вот подача в этом месте закольцовывается и уходит в обратную сторону. Заводим подводящую трубу для второго контура. теплых полов в этой комнате. Здесь оставили предварительное место для подводящей трубы. И рядышком на одно и расстоянии раскатываем. вот что у нас получилось, все ровненько, одинаково. Здесь подводы мы расширили тоже на расстояние теплых полов, используя их в целях экономии, как в качестве обогрева коридора. Вот, чтобы делать отдельные зоны, конечно, можно их сместить поближе к стеночке, спрятать их в теплоизолятор, чтобы коридор у нас был отдельный, чтобы его можно было выключить и выключить независимо от комнат. Ну, все, и там на коллектор. Стяжку заливаем таким образом, чтобы над трубой было минимум 2 сантиметра еще. стяжку обязательно добавляем пластификатор по пропорции и по периметру приклеиваем либо специальную демпферную ленту, либо, как в нашем случае, можно нарезать полосками подложку толстую, либо сантиметровый фенопласт.